Приветствую вас на канале Техревизор. В недорогом сегменте представлены обычно компактные и узкие посудомоечные машины. Они имеют хорошее оснащение и нередко наделены интересными опциями и расширенными возможностями. Я отобрал для рейтинга простые и надежные посудомойки с минимальным функционалом, а также машинки с уникальными функциями и технологиями для повышения качества мытья. Предлагаю вашему вниманию топ-5 лучших посудомоечных машин до 30 тысяч рублей на 2024 год. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить выход новых обзоров. Ну а теперь приступим. На пятом месте рейтинга стоит Hyundai DT503. Это компактная посудомоечная машина высотой всего 59,5 см. Ее можно устанавливать на стол или встраивать в нишу для экономии места на кухне. Выполнена она в лаконичном дизайне в корпусе белого цвета, оборудована удобной интегрированной ручкой и простой панелью управления. Она представлена несколькими кнопками с двух сторон от дизайнерской черной полосы над ручкой и индикаторами настроек. Особенность модели – это оснащение двумя корзинами, в которые можно загрузить до 8 комплектов посуды. Этим она выгодно выделяется на фоне других компактных машин, у которых всего одна корзина с загрузкой не более 6 комплектов. Хочется отметить продуманную эргономику корзин и наличие двух плоских лотков для столовых приборов. Режимов мойки у модели достаточно, и их перечень довольно привычный для большинства посудомоек. Нормальная, интенсивная, быстрая, стекло, эко и 90 минут. При необходимости запуск программы можно отложить с помощью таймера на срок от 2 до 8 часов. Сушка посуды осуществляется конденсационным способом. Такой же сушкой наделено большинство посудомоечных машин в этом ценовом сегменте. Четвертую строчку занимает Hansa ZWM416WH. Это отдельно стоящая посудомоечная машина в узком корпусе, ширина составляет всего 45 см. Она выполнена в довольно простом дизайне и наделена лаконичной панелью управления. Она представлена длинным дисплеем над интегрированной дверной ручкой и 4 кнопками, расположенными с двух сторон от нее. Что касается внутреннего оснащения, у машинки есть 2 корзины с разными держателями, откидной полочкой и другими удобными деталями. Верхнюю корзину можно переставлять по высоте, что позволит разместить в нижней габаритную посуду. Для столовых приборов предусмотрена переносная пластиковая корзинка. Модель рассчитана на загрузку до 9 комплектов посуды. А если необходимо помыть небольшое количество, то можно воспользоваться режимом половинной загрузки, разместив всю посуду в нижней корзине. Эта опция позволяет экономить воду и энергию. Программ для мытья посуды у модели 6. 5 из них – это часто встречающиеся режимы: обычное, интенсивное, стекло, эко, 90 минут. Быстрого цикла у машинки нет, но зато есть программа замачивания. Она очень удобна, когда необходимо предварительно размягчить застарелые загрязнения для их лучшего отмывания. О завершении работы машинка оповещает звуковым сигналом. Единственный минус модели, хотя для кого-то это и не важно, отсутствие таймера. Тройку лучших открывает Haier HDWE-9191RU. Это узкая встраиваемая посудомоечная машина с загрузкой до 9 комплектов посуды. Она оборудована 2 эргономичными корзинами со складными держателями и откидными полочками, а для столовых приборов предусмотрен пластиковый лоток. Высоту установки верхней корзины можно менять для удобства размещения габаритной посуды в нижней корзине. Из оснащения хочется отметить систему для смягчения воды со встроенным ионообменником. Она снижает жесткость воды для повышения качества мойки и предотвращения отложения накипи на внутренних деталях. Панель управления расположена на бортике дверцы. Она представлена кнопками и индикаторами, с помощью которых легко выбрать нужные настройки. Также здесь нанесены подсказки о температурных режимах автоматических программ. Всего их 5. Это стандартное, интенсивное, экономичное, быстрое и предварительное замачивание. На интенсивном режиме обработка посуды происходит водой при температуре 70 градусов, что обеспечивает эффект стерилизации. После финального ополаскивания дверца машинки автоматически приоткрывается на 10 см, что улучшает качество сушки. Сигнал окончания прозвучит, когда посуда высохнет естественным образом. На втором месте стоит Indesit DIS-1C69. Эта узкая встраиваемая посудомоечная машина рассчитана на большую загрузку – до 10 комплектов посуды. Эргономичные корзины оборудованы различными держателями и складными элементами, а также откидными полочками для чашек. Для верхней корзины предусмотрено 3 варианта установки по высоте, чтобы удобно организовать внутреннее пространство с учетом типа посуды. Из особенностей оснащения модели стоит отметить наличие сенсора грязной посуды.
То есть на автоматической программе машинка сама определяет температуру обработки и длительность цикла для лучшего отмывания загрязнений. Кроме авторежима, у машинки есть интенсивная программа с мытьем при 70 градусах, мини длительностью 30 минут, экономичная и режим предварительного мытья. Шестая – очистка камеры, которая поможет всегда содержать ее в чистоте. Наделена эта машинка и большим количеством дополнительных функций. Это длительный таймер с возможностью отсрочки запуска до 24 часов, режим половинной загрузки для мытья небольшой порции посуды и функция экстрасушки для ускорения высыхания посуды. При всех своих достоинствах и возможностях модель не смогла подняться выше в рейтинге из-за не самого экономичного расхода воды. Лидером рейтинга стал Beko BDIS 38120Q. Это самая вместительная узкая встраиваемая посудомоечная машина. В ней можно помыть до 11 комплектов посуды. У нее эргономичные корзины со складными держателями и откидными полочками для чашек. Верхнюю корзину можно регулировать по высоте в 3 положениях. Для столовых приборов есть узкая полка, которая устанавливается в самом верху камеры, и переносной лоток. Есть у модели еще несколько особенностей. Это технология Aqua Intense. В нижней части камеры организована зона интенсивной мойки с дополнительным коромыслом для лучшего промывания загрязнений. А еще машинка оборудована индикатором LED Spot. Он проецирует на пол луч, с помощью которого легко следить за ходом программы. Выделяется модель и самой большой функциональностью, у нее 8 рабочих программ. Автоматическая, при которой машинка сама выбирает интенсивность и длительность цикла с учетом степени загрязнения посуды, интенсивная, Eco, Mini, Aquaflex для повседневного мытья, Quick and Shine, быстрая ежедневная программа, деликатная для хрупкой посуды и режим предварительного замачивания. Среди дополнительных функций стоит выделить Hygiene Intense для повышения интенсивности мытья на интенсивной программе, функцию Fast Plus для сокращения длительности программы и таймер для отсрочки старта на срок до 24 часов. В общем, это самая вместительная узкая машинка с широким функционалом, отличным оснащением и экономичным расходом, поэтому она заслуженно заняла первое место топа. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можно посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и в закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.